Очень жалко выглядела ситуация, когда действительно человек поставлен на работу, но э, орудиями для выполнения этой работы ее не обеспечили. Поэтому вопросы возникают не к этой бедной женщине, вопрос возникает один, чтобы она в данной ситуации ни в коем случае не пострадала, а то, что э, вот, данная ситуация получила глазку. Вопросы возникают к директору ЖЕКа. Почему он не может обеспечивать своих сотрудников э, средствами производства? Вопросы возникают к начальнику управления ЖКХ. То есть, почему он не может обеспечивать своих подчиненных этими же средствами производства? Зачастую э, ты смотришь и видишь, как жалуются, что вот там... Э, Депутаты часто проводят какую-то э, работу, там устанавливают детские площадки, там спортивные площадки, э, и при этом говорят, что мы вот в бюджет не можем позволить это сделать. Действительно, действительно, это тысячи, тысячи гривен, но мы говорим об элементарном ведре, элементарной, об элементарной метле, мы говорим об элементарной корзине, которая стоит, ну, не копейки, то есть рубли, вот, но это элементарное средство, о которых должен заботиться прежде всего директор ЖЭКа, начальник управления ЖКХ, чтобы э, человеку было чем работать у, у нее на участке. А у нас мы дошли до того, что э, уборщица должна была для уборки территории использовать э, тряпку, похожую на государственный флаг, чтобы обратили на это внимание. Но это же проблема не сегодняшняя, и это проблема не ее участка, это проблема э, в целом по городу.